Они нашли его там, где не должно было быть ничего живого. Он не помнил смерть, но смерть помнила его. Цивилизации исчезали, одна за другой. И тогда они пришли, те, кто стирает миры. Он летел туда, откуда никто не возвращается. Но иногда один человек становится последней надеждой Вселенной. Грузовой отсек был найден пустым, но внутри все еще оставалась жизнь. Человек, которого не должно было быть здесь, все еще дышал. Если бы Лира знала, что произойдет через несколько дней, она никогда бы не открыла тот контейнер. Или наоборот. Открыла бы его еще быстрее. Потому что именно в ту ночь судьба ее мира изменилась навсегда. Транспортный корабль вышел из гиперпрыжка над столицей планеты Аркелион за несколько часов до рассвета. Город внизу сиял миллионами огней. Башни из живого металла поднимались в небо словно серебряные деревья. Для жителей этой планеты это была обычная ночь. Но на борту грузового судна находился объект, который не должен был существовать. Контейнер номер 72. Без владельца. Без регистрационных данных. Без информации о происхождении. Только одна надпись была нанесена на его темную поверхность. Опасный биологический объект. Большинство офицеров даже не приблизились бы к подобной находке. Но Лира никогда не была похожа на большинство. Она принадлежала к одному из самых влиятельных родов планеты. Богатство давно перестало удивлять ее. Власть стала привычкой. Победы потеряли вкус. Ей было скучно. Поэтому, когда среди конфискованных грузов появился загадочный контейнер, она лично прибыла на станцию. Огромные створки ангара открылись. Холодный воздух ударил в лицо. Лира подошла к контейнеру. Металл был покрыт тонким слоем инея. Странно. Температура внутри ангара оставалась стабильной. Она провела рукой по поверхности и почувствовала вибрацию. Очень слабую, но живую. Словно внутри что-то дышало. Именно тогда она приняла решение. Открыть. Сотрудники службы безопасности попытались возразить. Безуспешно. Через минуту замки были деактивированы. Контейнер медленно раскрылся. Изнутри вырвался поток ледяного воздуха. Настолько холодного, что несколько датчиков вокруг мгновенно отключились. Лира шагнула вперед. И замерла. Внутри находился человек. Настоящий человек. Не изображение. Не генетическая копия. Не музейный экспонат. Живой. Легенды утверждали, что люди исчезли много поколений назад. Их цивилизация растворилась в бесконечных конфликтах далеких звездных систем. Большинство считало их мифом. Но сейчас миф лежал перед ней. Мужчина выглядел изможденным. На лице виднелись следы старых ран. Одежда была разорвана. Правая рука покрыта ожогами. Однако приборы показывали невозможное. Он был жив. Лира смотрела на человека несколько секунд. Затем заметила еще кое-что. Даже находясь без сознания, его пальцы были слегка сжаты. Словно он продолжал бороться во сне. Словно отказывался сдаваться. Это заинтересовало ее еще сильнее. Большинство существ после подобной катастрофы давно бы умерли. Но этот мужчина каким-то образом пережил разрушение корабля, вакуум и длительную транспортировку. Он выжил там, где смерть должна была победить. Лира почувствовала знакомое ощущение. Любопытство. Опасное любопытство.
В ее голове появилась неожиданная мысль. Селена. Младшая сестра уже несколько месяцев просила необычного питомца. Что-то редкое. Что-то уникальное. Что-то такое, чего нет ни у кого другого. Лира усмехнулась. Человек определенно подходил под это описание. Но внутри она понимала. Это не питомец. Совсем не питомец. В человеке было что-то тревожное. Что-то такое, что невозможно объяснить логикой. Будто рядом с ним сам воздух становился тяжелее. Она распорядилась перевести контейнер в личный ангар своего поместья. Без регистрации. Без отчетов. Без уведомления совета. Официально находки никогда не существовало. Во время полета домой Лира не сводила взгляда с медицинской платформы. Человек лежал неподвижно. Но показатели организма постоянно менялись. Сердце ускорялось. Замедлялось. Снова ускорялось. Мозг работал так активно, словно внутри шла настоящая война. И, возможно, так оно и было. Когда корабль прибыл к поместью, уже наступила ночь. Высокие башни рода возвышались над городом словно крепость. Система безопасности мгновенно просканировала нового гостя. Через секунду появились первые ошибки. Неизвестный вид. Неизвестная биология. Невозможно классифицировать. Такого раньше не случалось. Никогда. Система начала перезагружаться. Лира нахмурилась. Это был первый тревожный знак. Но далеко не последний. Когда она внесла человека внутрь дома, на верхнем уровне появилась Селена. Она ожидала увидеть экзотического зверя. Но вместо этого увидела мужчину. И остановилась. На несколько секунд воцарилась полная тишина. «Это человек?» — тихо спросила она. Лира кивнула. Селена медленно подошла ближе. Она смотрела на него так, словно перед ней находилось живое чудо. И в этот момент никто из них еще не понимал, что вместе с человеком в их дом вошла война. Война, которая уже уничтожила десятки миров. И скоро должна была прийти за ними. А человек по имени Дэниел Рейд был единственным, кто знал правду. Продолжение следует. Он вернулся из грани смерти, но не понимал, что смерть здесь не конец, а только начало. Никто в доме не спал. Даже искусственный интеллект поместья работал в режиме повышенного наблюдения. Причиной был один человек. Дэниел Рейд. Он лежал внутри медицинской капсулы уже несколько часов, но системы продолжали фиксировать странности. Каждые несколько минут показатели менялись. Температура тела поднималась. Затем падала. Уровень гормонов резко возрастал. После чего снова возвращался к норме. Создавалось впечатление, будто организм человека самостоятельно проводит диагностику повреждений и восстанавливает себя без посторонней помощи. Для цивилизации Аркелиона это выглядело невероятно. Селена стояла возле прозрачной панели медицинского отсека. Она не могла отвести взгляд. В ее мире все было предсказуемо. Богатство. Власть. Привилегии. Одинаковые лица аристократов. Одинаковые разговоры. Одинаковые амбиции. Но этот человек был другим. Он выглядел так, словно пришел из совершенно иной реальности. Лира наблюдала за сестрой со стороны. Она заметила перемены. Впервые за долгое время Селена действительно чем-то заинтересовалась. Но Лира также понимала опасность. Человек оставался неизвестным фактором. А неизвестность часто приносила проблемы. Очень большие проблемы. Внезапно один из медицинских экранов вспыхнул красным. Система выдала предупреждение. Активность мозга увеличена на 400%. Возможное пробуждение. Сестры переглянулись.
Несколько секунд ничего не происходило. Затем пальцы Дэниела слегка дрогнули. Еще раз. И еще. Словно тело получало сигналы из глубины сознания. Человек возвращался. Медленно. Но уверенно. Лира приказала отключить автоматические ограничители. Она не хотела, чтобы первое пробуждение превратилось в конфликт. Однако искусственный интеллект не согласился. Система рекомендовала полную изоляцию объекта. Рекомендация была отклонена. Через минуту веки человека дрогнули. И открылись. Селена ожидала увидеть растерянность, страх, панику. Но ничего подобного не произошло. Глаза Дэниела были абсолютно спокойными. Холодными. Сосредоточенными. Он проснулся так, будто не спал вовсе. Первое, что он сделал, осмотрел помещение. Быстро. Методично. Без лишних движений. Каждый угол комнаты. Каждый источник света. Каждый вход и выход. Расстояние до дверей. Положение наблюдателей. Камеры. Сенсоры. На это ушло меньше 3 секунд. Лира заметила это сразу. Так смотрят не ученые. Не исследователи. Не гражданские пилоты. Так смотрят люди, которые привыкли выживать. Дэниел медленно сел. Мышцы напряглись. Но лицо осталось спокойным. Он молчал. Просто наблюдал. Система перевода быстро анализировала его речь и биологические параметры. Наконец человек заговорил. Его голос оказался хриплым. «Где я?» Всего 2 слова. Но они прозвучали так, будто вопрос задавал не пленник, а командир. Селена невольно сделала шаг назад. Лира осталась на месте. «Ты на Аркелионе». Человек несколько секунд обдумывал услышанное. Затем кивнул. Словно подтвердил собственные подозрения. Сколько прошло времени? Этот вопрос удивил Лиру. Обычно спасенные спрашивали о себе. О своих вещах. О судьбе экипажа. Но не он. Дэниела интересовало время. Очень плохой знак. После обнаружения прошло 3 дня. Впервые в его глазах появилось напряжение. Совсем небольшое. Но достаточное. Он медленно закрыл глаза. Словно производил расчеты. Через несколько секунд снова посмотрел на сестер. Тогда у вас осталось мало времени. Наступила тишина. Селена нахмурилась. Для чего? Ответ прозвучал мгновенно. Чтобы подготовиться к вторжению. В комнате стало тихо. Очень тихо. Лира внимательно изучала человека. Она ожидала услышать бред после тяжелой травмы. Но Дэниел выглядел слишком собранным для безумца. Слишком спокойным. Слишком уверенным. Кто нападает? Человек посмотрел прямо ей в глаза. И впервые в его взгляде появилась усталость. Настоящая. Глубокая. Будто он нес ее через половину галактики. Они называют себя пожирателями. Селена никогда не слышала такого названия. Лира тоже. Но реакция систем оказалась неожиданной. Главный архив дома мгновенно активировался. На экранах появились древние закрытые записи. Информация высшего уровня доступа. Лира нахмурилась еще сильнее. Если архивы реагируют на это название, значит, оно реально. И гораздо опаснее, чем кажется. Дэниел продолжал говорить. Мы встретили их на границе неисследованного сектора. Сначала исчезла 1 колония. Потом 2. Потом целая система. Мы думали, что это пираты.
Потом решили, что неизвестная раса. Мы ошиблись. Он замолчал. В комнате ощущалось нарастающее напряжение. Даже воздух казался тяжелее. Что произошло дальше? Человек посмотрел на окно. Будто снова видел те события. Они уничтожили все. Флот. Станции. Планеты. Без переговоров. Без требований. Без предупреждения. Просто стирали цивилизации. Селена почувствовала холодок. «И ты выжил один». Дэниел усмехнулся. «Очень мрачно. Мне повезло меньше остальных». Этот ответ никто не понял. Но задавать вопросы не стали. Некоторые воспоминания были слишком тяжелыми. Лира заметила другое. Человек ни разу не пожаловался. Не попросил помощи. Не потребовал еды. Не спросил о безопасности. Он думал только об угрозе. Только о приближающемся враге. Словно собственная жизнь больше не имела значения. Именно это начало пугать ее сильнее всего. Внезапно за окнами вспыхнул свет. Дом получил сообщение из орбитальной сети. На экране появился отчет. Неизвестный объект обнаружен на внешней границе системы. Потом второй. Третий. Четвертый. Лира медленно посмотрела на человека. Он уже видел данные. И совершенно не удивился. Будто ожидал именно этого. Будто знал. Селена почувствовала, как по спине пробежал холод. Дэниел поднялся на ноги. Неуверенно. После долгого восстановления тело еще не вернуло прежнюю форму. Но даже сейчас он выглядел опасным. Очень опасным. Они нашли меня. Слова прозвучали спокойно. Почти без эмоций. Однако именно эта спокойная уверенность заставила обеих сестер почувствовать тревогу. Потому что человек говорил не предположение. Не догадку. Не теорию. Он говорил факт. И где-то далеко за пределами планеты уже двигалось нечто такое, чего боялся даже единственный выживший. А это означало только одно. Настоящий кошмар еще даже не начался. Продолжение следует. Он видел то, что другие отказывались принесать. То целые миры исчезали один за другим. После появления неизвестных объектов на границе системы атмосфера в доме изменилась окончательно. Раньше поместье семьи считалось одним из самых безопасных мест на планете. Теперь даже его стены не внушали уверенности. Сигналы тревоги поступали каждую минуту. Орбитальные станции передавали противоречивые данные. Датчики дальнего обнаружения фиксировали энергетические всплески, которые не совпадали ни с одной известной технологией. Лира находилась в центральном зале управления. Перед ней висели десятки голографических экранов. На каждом отображалась информация о ситуации в системе. Но чем больше данных поступало, тем меньше становилось ответов. Селена стояла рядом. Ее взгляд постоянно возвращался к Дэниелу. Человек выглядел так, будто уже переживал подобное раньше. Он не суетился. Не нервничал. Не задавал лишних вопросов. Просто наблюдал. Это пугало больше всего. Потому что спокойствие обычно приходит только к тем, кто уже видел настоящий ужас. Один из офицеров оборонительного флота появился на экране связи. Его лицо выглядело напряженным. «Госпожа Лира, мы обнаружили аномальные объекты в секторе Альфа-7. Предварительный анализ невозможен. Они игнорируют сканирование». Дэниел медленно поднял голову. «Сколько объектов?» Офицер удивился вопросу. Но ответил. 11. Человек тяжело выдохнул. Лира заметила эту реакцию. Что это значит? Несколько секунд Дэниел молчал.
Затем посмотрел прямо на нее. Это разведка. В комнате стало тихо. Только разведка. Да. Но их 11. Именно. Если пришли всего 11 кораблей, значит, основной флот еще далеко. Офицер не выдержал. Мы располагаем крупнейшим флотом этого сектора. Даже если они враждебны, мы сможем уничтожить разведчиков. Дэниел посмотрел на него. И впервые за все время в его глазах появилось что-то похожее на жалость. Так говорили все. Связь оборвалась через несколько минут. Но сказанные слова остались в памяти каждого присутствующего. Так говорили все. Лира прекрасно понимала смысл этой фразы. Она означала одно. Другие цивилизации тоже были уверены в своей силе. И все равно проиграли. Через несколько часов поступили новые данные. Одна из дальних станций перестала выходить на связь. Потом исчезла вторая. Затем третья. Без сигнала бедствия. Без взрывов. Без предупреждений. Просто исчезли. Будто их никогда не существовало. Центральный штаб флота начал мобилизацию. Боевые корабли покидали орбитальные доки. Планетарные щиты переводились на максимальную мощность. Власти уверяли население, что ситуация находится под контролем. Но Дэниел уже знал правду. Он видел подобный сценарий раньше. Слишком много раз. Ночью Селена нашла его на одной из обзорных террас. Человек смотрел на звезды. Те самые звезды, которые большинство жителей планеты считали символом надежды. Для него они были напоминанием о потерях. Некоторое время девушка молчала. Потом все же спросила. «Ты действительно думаешь, что мы проиграем?» Дэниел не ответил сразу. Ветер слегка колыхал его волосы. «Если будете сражаться так же, как остальные, да». Ответ оказался честным. Слишком честным. Тогда как нужно сражаться? Впервые за долгое время человек посмотрел на нее по-настоящему внимательно. Для начала перестать считать себя сильнейшими. Селена нахмурилась. Для ее народа подобные слова звучали почти как оскорбление. Но Дэниел продолжил. Ваш мир полагается на технологии. На порядок. На прогнозы. На алгоритмы. Проблема в том, что враг не играет по правилам. Он меняет правила. А иногда просто уничтожает их. Селена задумалась. Впервые она начала понимать, почему люди когда-то стали легендой. Их сила была не в оружии. Не в технологиях. Не в ресурсах. Их сила заключалась в способности адаптироваться. На следующий день произошло первое столкновение. Разведывательная группа флота Аркелиона обнаружила один из неизвестных кораблей. Командование решило атаковать. По официальным оценкам, операция должна была занять меньше 5 минут. Но спустя 3 минуты связь исчезла. Полностью. 12 боевых крейсеров перестали существовать. Наблюдательные спутники зафиксировали лишь короткую вспышку. После чего сектор опустел. Когда отчет поступил в штаб, началась паника. Командиры не могли объяснить произошедшее. Никто даже не понял, каким образом был нанесен удар. Лира лично присутствовала на экстренном совещании. Высшие представители власти спорили между собой. Одни требовали немедленного наступления. Другие предлагали переговоры. Третьи настаивали на эвакуации. Но никто не имел четкого плана. Кроме одного человека. Дэниел стоял возле огромной карты системы, молча наблюдая за обсуждением. Наконец, один из адмиралов не выдержал. «Если ты такой специалист, предложи решение». Все взгляды обратились к человеку. Он спокойно подошел к карте и указал на несколько точек. Через 2 суток они будут здесь.
Потом здесь. Потом здесь. Адмирал усмехнулся. Откуда такая уверенность? Потому что именно так они уничтожили 7 систем до вашей. В комнате снова воцарилась тишина. Дэниел продолжил. Они всегда повторяют один и тот же шаблон. Сначала разведка. Потом уничтожение внешней инфраструктуры. Потом удар по коммуникациям. Потом изоляция планеты. А затем начинается настоящая война. Один из генералов скептически покачал головой. «И что ты предлагаешь?» Человек посмотрел на присутствующих. Перестать думать как цивилизация. И начать думать как выжившие. Никто не понял смысл сказанного. Кроме Лиры. Потому что она уже начала замечать одну вещь. Каждый раз, когда остальные пытались действовать согласно доктринам и правилам, ситуация ухудшалась. Каждый раз, когда говорил Дэниел, события развивались именно так, как он предсказывал. Это не было удачей. Это был опыт. Очень дорогой опыт. Тем временем на внешней границе системы появились новые сигналы. Не 11 объектов. Не 20. И даже не 100. Сотни. Огромная тень медленно надвигалась на Аркелион. Впервые за всю историю планеты население увидело, как военные отключают развлекательные каналы и переходят на режим чрезвычайного вещания. Город охватила тревога. Миллионы жителей смотрели в небо, не понимая, что приближается. А Дэниел уже знал. Он видел этот флот раньше. Именно этот флот уничтожил его дом. Именно этот флот превратил целые звездные системы в безжизненные кладбища. И именно этот флот пришел за ним. Но теперь ситуация изменилась. Впервые после долгих лет бегства он был не один. Лира стояла рядом. Селена тоже. И хотя они еще не осознавали этого полностью, их судьбы уже переплелись. Впереди приближалась война. Не просто битва. Не просто вторжение. Это должно было стать сражением за существование целого мира. И в центре будущего шторма находился человек, которого когда-то приняли за редкого питомца. Продолжение следует. И тогда он показал им правду войны. Не защищать все, а выжить любой ценой. Когда на границе системы появились первые корабли основного флота пожирателей, на Аркелионе исчезли последние иллюзии. Теперь никто не говорил о простой оборонительной операции. Никто не говорил о быстрой победе. Даже самые высокомерные представители Совета начали понимать, что столкнулись с чем-то совершенно новым. Огромные темные силуэты заполняли космос. Они двигались медленно. Спокойно. Уверенно. Словно уже знали исход будущей войны. Орбитальные телескопы передавали изображения на все командные центры планеты. Миллионы жителей впервые увидели врага. И миллионы людей впервые почувствовали страх. Верховный Совет собрал экстренное заседание. На этот раз пригласили даже Дэниела. Хотя многие аристократы по-прежнему относились к нему с недоверием. Для них он оставался чужаком. Последним представителем почти исчезнувшего народа. Но факты были очевидны. Каждый его прогноз оказался верным. Каждое предупреждение подтвердилось. Поэтому теперь его были вынуждены слушать. В центре зала висела трехмерная карта системы. Красные отметки обозначали позиции врага. С каждым часом их становилось все больше. Один из адмиралов начал доклад. Наш флот готов к обороне. Мы располагаем тысячами кораблей. Планетарные щиты работают на максимальной мощности. Все орбитальные платформы переведены в боевой режим. Совет одобрительно закивал. Но Дэниел молчал. Лира заметила это. Что не так? Человек посмотрел на карту. Затем спокойно ответил. Вы проиграете. По залу прокатился возмущенный шум.
Несколько генералов вскочили со своих мест. Один из них ударил кулаком по столу. «Ты вообще понимаешь, о чем говоришь? Это сильнейший флот сектора». Дэниел даже не изменился в лице. «Именно поэтому вы проиграете». Тишина вернулась мгновенно. Все ждали объяснения. Вы строите оборону вокруг силы. Они строят атаку вокруг результата. Для них не существует понятия честного боя. Не существует правил. Не существует ограничений. Они уничтожают все, что мешает достижению цели. Лира внимательно слушала. Она уже начала понимать ход его мыслей. «Что ты предлагаешь?» Человек подошел к карте. И впервые за все время взял управление стратегической системой. Несколько офицеров возмущенно переглянулись. Но никто не остановил его. Дэниел начал перемещать маркеры. Удалять оборонительные линии. Перестраивать позиции флота. Изменять маршруты снабжения. Через несколько минут карта выглядела совершенно иначе. Адмиралы были шокированы. Это безумие. Ты предлагаешь оставить часть территории. Мы потеряем десятки объектов. Дэниел кивнул. Да. Потеряете. Но сохраните планету. Зал снова погрузился в молчание. Большинство присутствующих никогда не рассматривали войну подобным образом. Они привыкли защищать все. Каждый сектор. Каждую станцию. Каждый объект. Но человек мыслил иначе. Он не пытался выиграть каждую битву. Он пытался выиграть войну. В течение следующих суток Аркелион начал перестраивать оборону. По плану Дэниела. Многие были против. Но выбора уже не оставалось. Тем временем враг продолжал приближаться. И чем ближе он становился, тем более тревожные данные поступали с границы. Пожиратели использовали технологии, которые невозможно было объяснить. Они отключали системы связи на огромных расстояниях. Нарушали работу навигации. Выводили из строя автоматические комплексы. Создавалось впечатление, будто сама реальность вокруг них меняется. Однако впервые за долгое время Дэниел выглядел немного спокойнее. Селена заметила это. Они находились на обзорной площадке командного центра. «Почему ты больше не выглядишь таким напряженным?» Человек несколько секунд смотрел на звезды. Потом ответил. «Потому что впервые кто-то начал слушать». Селена улыбнулась. «Значит, у нас появился шанс?» Дэниел долго молчал. «Да. Шанс появился». Для народа Аркелиона подобный ответ уже был огромной победой. Раньше он вообще не говорил о шансах. Только о времени до катастрофы. Через несколько часов началось первое настоящее сражение. Внешние рубежи обороны вступили в бой. Небо над орбитой вспыхнуло тысячами энергетических разрядов. Сотни кораблей сошлись в смертельной схватке. Командные центры фиксировали потери каждую секунду. Но произошло нечто неожиданное. Впервые пожиратели не получили легкую победу. Подготовленные по стратегии Дэниела силы постоянно меняли позиции. Отступали. Маневрировали. Атаковали с неожиданных направлений. Использовали ложные цели. Нарушали собственные военные инструкции. Действовали так, как никогда раньше не действовали жители Аркелиона. И это сработало. Враг начал терять корабли. Немного. Но терять. Для пожирателей это было необычно. Очень необычно. Лира наблюдала за сражением из командного центра. Она видела, как меняется ситуация. И постепенно понимала истинную силу человека. Она заключалась не в оружии, не в физической подготовке, не в технологиях. Настоящая сила Дэниела заключалась в мышлении. Он видел возможности там,
где остальные видели тупик. Он находил выход там, где другие замечали только поражение. Именно поэтому человечество когда-то распространилось среди звезд. Именно поэтому люди стали легендой. Они умели продолжать борьбу тогда, когда все остальные уже сдавались. Но радость длилась недолго. Через несколько часов поступили новые данные. На орбите появился объект огромных размеров. Настолько огромных, что сначала его приняли за ошибку сканирования. Однако ошибки не было. Это был флагман пожирателей. Крупнейший корабль вторжения. Гигантская тень закрывала часть звездного неба. Даже опытные офицеры смотрели на изображение с ужасом. Селена почувствовала, как внутри все похолодело. Это невозможно. Но Дэниел уже видел такие корабли раньше. И его реакция оказалась еще тревожнее. Он резко выпрямился. Лира сразу заметила перемену. Что случилось? Человек не отрывал взгляда от экрана. Теперь они пришли лично. В комнате наступила тишина. Каждый понимал значение этих слов. До этого момента враг лишь прощупывал оборону. Теперь начиналась настоящая война. Именно ради этого флота были уничтожены десятки миров. Именно этот корабль возглавлял большинство известных вторжений. Даже Дэниел выглядел напряженным. Но страха в его глазах не было. Только решимость. Та самая решимость, благодаря которой он пережил гибель своей цивилизации. Та самая решимость, которая теперь постепенно передавалась всему Аркелиону. Лира посмотрела на человека. В тот момент она окончательно поняла одну вещь. Судьба привела его в их дом не случайно. Он никогда не был питомцем. Никогда не был трофеем. Никогда не был находкой. Он был последним предупреждением. Последним шансом. И, возможно, единственным существом во всей системе, которое действительно знало, как победить врага. А где-то за пределами орбиты огромный флагман пожирателей уже готовился нанести удар, который должен был решить судьбу всего мира. Продолжение следует. Он летел туда, откуда никто не возвращается, потому что только так можно было остановить конец. Флагман пожирателей завис над системой, словно черная рана в ткани космоса. Даже на огромном расстоянии его размеры казались невозможными. Он затмевал звезды. Подавлял разум одним своим присутствием. Во всех городах Аркелиона жители поднимали глаза к небу и впервые ощущали настоящий страх. Не тот страх, который рождается из слухов. Не тот страх, который появляется в воображении. А настоящий. Тяжелый. Холодный. Неизбежный. В командном центре царила напряженная тишина. Каждый офицер понимал, что сейчас решается судьба планеты. Лира стояла возле главного тактического стола и смотрела на огромную голограмму вражеского корабля. Рядом находился Дэниел. Его лицо оставалось спокойным. Но внутри он уже просчитывал сотни вариантов развития событий. Он видел подобное раньше. Когда-то такие же корабли появились возле человеческих миров. Когда-то люди тоже считали свои системы неприступными. Когда-то человечество тоже верило в свое превосходство. А затем пришли пожиратели. И все изменилось. Один из аналитиков внезапно вскочил со своего места. На центральном экране появились новые данные. По залу прокатился тревожный шум. Вражеский флагман начал подготовку к атаке. Колоссальные энергетические накопители активировались одновременно. Уровень излучения рос каждую секунду. Лира почувствовала, как похолодели ее руки. Что они делают? Ответ пришел раньше, чем кто-либо успел объяснить. Дэниел шагнул вперед. Они собираются уничтожить щит планеты одним ударом. В комнате наступила абсолютная тишина. Такой мощности оружия никто не ожидал.
Даже лучшие специалисты Аркелиона считали планетарный щит практически неуязвимым. Но человек уже сталкивался с этой технологией. Он знал ее возможности. И понимал последствия. Селена посмотрела на него. Есть способ остановить это. Несколько секунд Дэниел молчал. Затем медленно кивнул. Есть. Но он никому не понравится. Все присутствующие повернулись к нему. Человек вывел новую схему на главный экран. На карте появился маршрут. Прямо к центру вражеского флагмана. Офицеры сразу поняли замысел. И побледнели. Это самоубийство. Ни один корабль не пройдет через такую оборону. Нас уничтожат раньше. Дэниел спокойно выслушал возражение. Потом произнес. Поэтому полечу я. Лира резко повернулась к нему. Нет. Он посмотрел ей прямо в глаза. Другого варианта нет. Флагман нельзя уничтожить снаружи. Его нужно вывести из строя изнутри. Ты не вернешься. Возможно. Эти слова прозвучали слишком спокойно. Будто речь шла о чем-то незначительном. Но Лира почувствовала внутри странную боль. За короткое время человек стал частью их жизни. Частью их мира. Тем, кто научил их видеть собственные ошибки. Тем, кто показал, что сила рождается не только из технологий. Она не хотела его терять. Однако Дэниел уже принял решение. Через час началась подготовка операции. Весь флот Аркелиона должен был создать отвлекающий маневр. Главная задача заключалась в одном — дать человеку возможность приблизиться к флагману. Шансы на успех оставались минимальными. Но другого пути не существовало. Когда наступило время вылета, Лира и Селена встретили его в ангаре. Вокруг кипела работа. Техники завершали последние проверки. Военные отдавали приказы. Сирены непрерывно предупреждали о приближении врага. Но среди всего этого хаоса возник короткий момент тишины. Селена первой нарушила молчание. «Почему ты это делаешь?» Дэниел задумался. А потом улыбнулся. Впервые по-настоящему. Потому что когда-то никто не сделал этого для моего мира. Селена опустила взгляд. Она поняла. Он не хотел, чтобы кто-то пережил ту же судьбу, что и человечество. Лира подошла ближе. «Возвращайся». Человек посмотрел на нее. «Постараюсь». Через несколько минут его корабль покинул ангар и устремился к звездам. Началась финальная битва. Аркелионский флот вступил в бой по всему сектору. Тысячи кораблей столкнулись в космосе. Вспышки взрывов освещали темноту. Лазерные залпы пересекали пространство. Огромные станции разрушались под ударами врага. Но основная цель оставалась скрытой. Маленький корабль Дэниела двигался через хаос войны. Он использовал обломки, тени, помехи, любую возможность приблизиться к цели. Пожиратели заметили его слишком поздно. Когда флагман активировал системы защиты, человек уже находился рядом. Началась погоня. Несколько истребителей бросились за ним. Но опыт выживания снова спас его. Дэниел прошел через зону обломков. Заставил преследователей столкнуться друг с другом. А затем направил корабль прямо к техническому сектору флагмана. Он помнил конструкцию подобных кораблей. Когда-то люди изучали их. Пытались найти слабое место. И, наконец, нашли. Слишком поздно для человечества. Но не слишком поздно для Аркелиона. Корабль человека врезался в аварийный шлюз. Удар оказался настолько сильным, что системы едва не отключились. Однако путь был открыт. Дэниел проник внутрь. Впереди его ждал огромный лабиринт из металла и тьмы.
Сотни километров коридоров. Тысячи врагов. И одна цель. Он двигался быстро. Без колебаний. Без страха. Каждая секунда имела значение. Тем временем на планете ситуация ухудшалась. Щит терял стабильность. Флот нес огромные потери. Совет уже готовился к худшему сценарию. Но Лира продолжала смотреть на экран. Она верила. Не в технологии. Не в прогнозы. Она верила в человека. Через некоторое время Дэниел достиг центрального реактора. Перед ним находилось сердце флагмана. Источник всей его энергии. Источник всей его силы. Именно сюда он стремился с самого начала. Система безопасности мгновенно обнаружила нарушителя. Завыла тревога. По коридорам устремились боевые подразделения пожирателей. Но было поздно. Человек уже установил заряд. Последний заряд. Последний шанс. На экране таймера загорелся обратный отсчет. 30 секунд. 29. 28. Дэниел посмотрел на цифры. А затем на бескрайний космос за прозрачной стеной реактора. Он вспомнил Землю. Своих друзей. Свой уничтоженный мир. И впервые за много лет почувствовал покой. Но в этот момент произошло неожиданное. На панели связи вспыхнул сигнал. Лира. Она сумела подключиться к его каналу. Несколько секунд оба молчали. Потом девушка тихо произнесла: «Спасибо». Дэниел улыбнулся. «Берегите свой мир». Связь оборвалась. Оставалось 10 секунд. 9. 8. 7. Он активировал аварийную капсулу, которую обнаружил рядом с реактором. Последний шанс выжить. 3. 2. 1. В следующую секунду флагман исчез во вспышке ослепительного света. Ударная волна прокатилась через всю систему. Вражеские корабли потеряли координацию. Командная сеть пожирателей рухнула. Наступил хаос. Флот Аркелиона немедленно перешел в контратаку. Началось отступление врага. Спустя несколько часов битва была закончена. Система была спасена. Планета выстояла. Аркелион победил. Но радость оказалась неполной. Никто не знал судьбу человека. Поисковые группы обследовали сектор несколько дней. Безрезультатно. Многие решили, что он погиб. Прошли недели. Затем месяцы. Война закончилась. Города восстановили. Жизнь постепенно возвращалась к норме. Но Лира часто поднималась на смотровую площадку своего дома. Туда, где все началось. Туда, куда однажды привезли загадочный контейнер из далекого космоса. И однажды вечером произошло невозможное. Система безопасности зафиксировала приближающийся корабль. Старый. Поврежденный. Одинокий. Лира почувствовала, как сердце пропустило удар. Когда шлюз ангара открылся, из корабля вышел человек. Уставший. Постаревший. Но живой. Дэниел вернулся. Несколько секунд никто не двигался. Потом Селена первой бросилась к нему. Лира улыбнулась. Впервые за долгое время. Она поняла одну простую истину. Самым важным подарком оказался не редкий питомец. Не трофей. Не коллекционная находка. А человек. Существо, которое изменило их судьбу. Существо, которое напомнило целой цивилизации, что настоящая сила заключается не в могуществе, а в способности подниматься снова и снова, даже когда весь мир говорит, что надежды больше нет.